Ну, в общем-то, что, сидя в своем чудо автомобиле с новыми европолами, вот, правда, не видно, обнаружил такую хрень. Пока полы варил, в общем, жалуются. Почему, блядь, дует, сука, в салон на скорости? Вот она. Поставил лампочку на просвет. Пока у меня нету дверного уплотнителя, это самая большая щель. Она задувает из-под капота и пошла по стоечке. Вот это вот пиздолупина. То есть задувает вот здесь. Вот она. Ебаный сверчок, блядь. Я предлагаю сюда проклеить уплотнитель. Нормальный. Задувает вот в эту вот залупу. В дверное ребро как раз дует. Сюда может что-нибудь проклеить. Я думаю, с той стороны такая же хуйня. Я без уплотнителей. В общем, вот она, парни. Ищите у себя и клейте, блядь. Клейте ее, сука.